Добрый вечер. В эфире «Толковый печник» Смиловичи. Провитание. Это не кепский маляр Смилович. Хотел бы выразить благодарность за помощь в изготовлении вот этого камина. В первую очередь печнику Андрею Бобелеву из Краснодара, чей, в общем-то, дизайн проекта это и есть. О чем я, правда, узнал позднее, это не имеет значения. Печника Дима Косько за консультацию в подаче наружного воздуха в топку камина. И еще Сергея Дерновича тоже за консультацию в этой области и в частности, консультации по раствору, по смесям Вольсхойер, вкладки шамотного кирпича. Также с Ивана Фокина за консультации по кровельным работам, в изготовлении примыкания для печки, Сергея Круга за консультацию по гильзованию печки, как правильно гильзовать, как правильно делать зазоры, и все такое. И Володю Демина за консультацию по функционалу камина. Тоже благодарю всех, кто принял в этом, в общем-то, будем говорить, коллективную часть. И, конечно, печник Александр Шулику из Браслова, который, в общем-то, всю резку, с какого-то этапа и всю подрезку делал на этом виде. До новых встреч в эфире.